Эй, дядьку, вот это мячи. Хлопцы у девчата у бикини. Где они берутся? so Поздравляем с победой. Я думаю, она тем более цена, что вы отыграли со счета 0-2. Ну да, в принципе, команда проможет. Мы не ожидали, что они и так сегодня начнут трезво. Хотя догадывались, молодежь, как-никак, там лет по 18, ребята, у нас все карты в руки, это наше будущее. Я так думаю, что если они этой командой еще пару лет поиграют, я думаю, и новой эре придется очень туго выше лиги. А так, в принципе, ребята молодцы, бились. Не поддавались на провокации. Это самое главное. Ну, эпизод один не красит нашу команду. Конечно, будем работать, будем штрафовать за это. Вы имеете в виду удаление? Да, да, конечно. Безусловно, мы самая порядочная команда. Я считаю, мы должны это РНВ поддерживать. Ну, так получилось. Эмоции. Это 2-0, Грим. И... Поэтому хотелось бы держать себя в руках эмоции, Ну, ничего, будем работать и психологически. Вы сегодня отметились хит-триком. Вы уже второй у нас бомбардир мастер лиги после Владимира Нудика. Из ну да. Как вообще настроение, как чувствует себя один из лучших бомбардиров? Он, я, я, я думаю, он себя хорошо я чувствует, думаю. но будем поджимать его. Не дадим ему, так сказать, занять лавры. Он всегда чемпион, поэтому он действительно это мастер, которого поискать в Украине как никак ровесники с ним, может уже в этом году и по ветеранам друг против друга сыграем. Действительно, придет такого мастера играть это одно удовольствие. Так что ничего, пусть потерпит, догоним, догоним. Ну, как вы раньше говорили, главное у вас не количество голов, а победа вашей команды. Да, да, для нас победа пусть будет 4-3, 5-3, 6-3, это не важно, но мы играем для болельщиков, наши болельщики приходят Надеемся, будет суперфинал, вся компания придет. Это порядка 120 человек. То есть здесь будет заполнены трибуны, и мы покажем нашу компанию действительно в своей красе. Спасибо огромное что... и удачи в следующих матчах. И вам спасибо. спасибо.